Прилетела с фронта похоронка на молодого пацана, а он живой лежал в воронке. Ах, как безжалостна война! И проходили мимо танки, чужая речь, а он лежал и вспоминал сестру и мамку. Лежал и тихо умирал. Пробита грудь была на вылет, и кровь стекала в черный снег. А он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался и вспоминал родимый дом. И, пересилив боль, поднялся, и автомат подняв с трудом, он в перекошенные лица горяще выплеснул свинец, приблизив этим на минуту войны безжалостный конец. Летела с фронта похоронка, уже стучался почтальон. Солдат, глаза закрыв в воронке, на миг опередил ее.